Алиев снова разбушевался и угрожает Армении. Ильхам Алиев принял участие в открытии Парка Победы в Баку и там же сделал несколько угрожающих заявлений в адрес Армении. Армения должна отказаться от политики вооружения. Этому должен быть положен конец. Я неоднократно об этом говорил. И они знают, что к моим словам надо прислушиваться. Им следует отказаться от этого, пока не поздно. Антиазербайджанские силы, не желающие мириться с этой ситуацией. Исламофобы, азербайджанофобы, сидящие в некоторых западных столицах, сегодня подстрекают Армению к новой войне. Сейчас некоторые западные покровители хотят сделать из Армении голубя мира. Как будто бы не было этой 30-летней оккупации, не было разрушений, не было жестокости, не было хаджалинского геноцида. Наш ответ Алиеву из Еревана. Они победили, видите ли? Смех да и только. Правда в том, что Арцах вам просто вручили на блюдечке с синей каемочкой. Это не ваши заслуги. Скажите спасибо Путину, Эрдогану и Нетаньяху. Если бы не они, то вы сидели бы тихо в своем пыльном Баку, и Арцах вам снился бы только во снах. Вам и мечтать об этом было нечего. Без предателей наверху вы бы так и сидели в своем болоте, потому что на честный бой у вас духу не хватило бы. Так что хватит корчить из себя победителей. За свои успехи скажите спасибо Путину и его шайке. Алиев, твои слова – это просто лепет труса, который до дрожи боится армян. Каждый год одно и то же заладил, будто пластинка заела. Что, других слов нет? Или ты уверен, что твоя аудитория и это примет за правду? Все пытаешься всем доказать свою силу, но правду не спрячешь. Без Путина и его сдачи Арцаха вы бы даже пикнуть не посмели. А ваши победы – просто подачки от предателей и помощь покровителей, вроде Турции и Израиля. Сам Эрдоган ведь сказал, что Турция вам в Карабахской войне помогала. Но ваше Министерство обороны тут же запело. Нет, это только наши солдаты там воевали. Жалкое зрелище. Завязывай уже с этим нытьем про оккупацию и покровителей. Хватит изображать из себя жертву. Арцах вам просто подарили. Так что успокойся и перестань играть роль победителя. Он даже не постыдился прилюдно похвастаться полным изгнанием армян из Нагорного Карабаха. Проведенная в сентябре 2023 года всего за несколько часов антитеррористическая операция преподала им очередной урок. В результате сепаратизму был положен конец раз и навсегда. А сейчас на земле Карабаха не осталось и следа от сепаратистов, заявил Алиев. Сегодня же президенты Азербайджана и Турции обменялись поздравлениями по вышеуказанному поводу. 9 ноября 2020 года было подписано известное заявление, завершившее развязанную Азербайджаном при прямой поддержке и содействии Турции 44-дневную войну, в ходе которой была оккупирована часть Нагорного Карабаха. В сентябре 2023 года Азербайджан предпринял новую агрессию, на сей раз полностью оккупировав Нагорный Карабах и изгнав из родных краев 140-тысячное армянское население. Все годы своего фюрерства Алиев говорил то же самое применительно к Арцаху, и все политики в Армении, но прежде всего зарубежные дипломаты, успокаивали армянский народ, приговаривая: «Ой, да не обращайте вы на него внимания, это все для внутренней аудитории. У карабахского конфликта нет военного решения». Чем все закончилось, мы знаем. Поэтому необходимо не только обращать внимание на этого фашистующего армянофоба, но и документировать все его высказывания для Международного уголовного суда. Армения продолжает вооружаться. Видя это, мы должны быть готовы к любым провокациям. Вооруженные силы Азербайджана находятся в состоянии полной боевой готовности. Сегодняшние слова не мальчика, но мужа. Мужа Мехрибан Пашаевой, Ильхама Алиева. Обычно в драке больше всех машет руками тот, кто боится больше всех. Никто с таким жаром не доказывает свою правдивость, как лжец, свою незапятнанную честь, как подонок, свою храбрость, как трус. Кроме того, мое глубокое убеждение, что крайняя жестокость – это всего лишь обратная сторона трусости. Отсюда все эти пытки, ритуальные убийства армян при захвате наших территорий, акты вандализма даже на армянских кладбищах. Врагов у Гейдарыча действительно много, как внутри страны, так и за ее пределами. Бояться действительно есть чего. А что с друзьями? Никаких настоящих друзей у Алиева и его Азербайджана сегодня нет. Возьмем, к примеру,
братство тюрок, с которым так носится Ильхам и его престарелый дядя Эрдоган. Но если для Эрдогана это просто выгодный товар, то Ильхам, в страхе рано или поздно потерять Карабах с Шуши, стремится обозначить этот армянский город чуть ли не столицей тюркского мира. В том смысле, что общее тюркское армянам будет вернуть сложнее, чем просто оккупированную Каспийской диктатурой армянскую территорию. Только вот нет никакого тюркского мира в том представлении, что рисует засохшими красками Алиев. К примеру, возьмем казахов. Диктатор затягивает их в Карабах разными проектами. Но вот незадача. И те вроде не говорят «нет», но и дел никаких делать не торопятся. А стоило только президенту Казахстана Касым-Жомарту Токаеву приехать на днях в Париж, и вот уже Франция подписала с Казахстаном 36 различных контрактов и совместных программ на сумму 2 миллиарда 200 миллионов долларов. И самое главное, достигнута предварительная договоренность о сотрудничестве в сфере атомной энергетики. Ведь скоро начнется строительство новой АЭС близ знаменитого озера Балхаш, и встанет вопрос, кто будет подрядчиком этого строительства. «А почему бы и нет?» – подумал Токаев. Политическая картина мира намного более разнообразна, чем ее видят азербайджанские обыватели, смотрящие в рот своему дуче Ильхаму и внимающие всему тому бреду, который он несет для внутреннего потребления. Азербайджанцы, я вам одну умную вещь скажу, только вы не обижайтесь. Мир не черно-белый и не делится на тюрок и не тюрок, армян и не армян. Мир делится на выгодно-невыгодно, удобно-неудобно, нужно-не нужно. Работает это в обе стороны. Ты можешь быть выгодным, удобным, нужным в 2020 году, но все растерять к 2026 году. Не суди о своем величии по своей тени при заходе солнца. Пифагор. В Будапеште состоялась встреча премьер-министра Никола Пашиняна и президента Франции Эммануэля Макрона. Собеседники обсудили вопросы сотрудничества Армения-Франция. Никол Пашинян и Эммануэль Макрон подчеркнули периодический характер встреч на высоком уровне, которые дают возможность обсудить как вопросы двусторонней повестки, так и представляющие взаимный интерес другие вопросы. Стороны затронули вопросы, связанные с совместными программами в сферах экономики, инфраструктуры и в других отраслях. Были обсуждены вопросы сотрудничества Армения-Европейский Союз, в том числе реализуемые в нашей стране при поддержке ЕС реформы, а также диалог вокруг либерализации визового режима. Состоялся также обмен мыслями относительно процесса нормализации армяно-азербайджанских отношений. Премьер-министр Пашинян подчеркнул приверженность Армении повестке мира и шагам по обеспечению региональной безопасности и стабильности. Делитесь вашим мнением в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости.